Здесь вся зона выравнивалась. Вы помните, здесь были очень большие бугры, а здесь уже сидят грибочки. Ну, не красота ли, ребят? Приступили к укладке рулонного газона. С этой стороны у нас высажен можжевельник Blue Arrow. Сделаны нами вот такие вот цветники. Лиственница с поверхностью вельвет. Чем больше слой коры лиственницы, тем меньше прорастания сорняков. Здесь стоит вот такая система хлородозации, фильтрации. Давайте посмотрим на газон, который к нам приехал. Произвели обслуживание участка. Так что это определенный бонус от нашей компании, кто продолжает работы. Вот так вот работает система автоматического полива. Ну а в целом вот так вот стал выглядеть участок. Всем привет, дорогие друзья. С вами компания Oasis Group, я директор Сергей. И сейчас мы находимся на одном из участков, на котором потихонечку заканчиваем свои ландшафтно-строительные работы. И участок начинает приобретать очень красивый внешний вид. Уже непосредственно с укладкой рулонного газона. Закрывается вся земля, вся чернота, все некрасивые места. Производится озеленение. И уже совсем другой внешний вид становится, не то, что было раньше. Давайте посмотрим, как сейчас выглядит участок и что мы за этот промежуток времени сделали. Давайте об этом коротко, потому что длинно будет неинтересно. Здесь вся зона выравнивалась. Вы помните, здесь были очень большие бугры, насыпи, которые мы разравнивали. Лишний грунт увозили вообще с участка, завозили сюда песок, хорошую землю. Производили планировку. Но прежде чем производить здесь планировку, мы закладывали сюда систему дренажа, систему автоматического полива, систему освещения. И сейчас это все находится под землей. Данная зона будет лесная. Вот как вы ее видите, в таком состоянии она и останется. Но несмотря на то, что она лесная, в ней все-таки произведена посадка растений многолетников. Видите, уже вот такими вот куртинами здесь они сидят. Очень красиво выглядят. За период времени, когда мы это все дело повысаживали, подготовили, уже начала прорастать трава. Ну, трава обыкновенная, лесная. И также начали уже расти грибы. И лесная зона стала прям настоящей лесной. Видите, с этими грибами. То есть уже в лес котомкой идти не надо. Можно прийти в свой собственный сад и пособирать грибы. Я надеюсь, скоро здесь ягоды у заказчиков вырастут. Вот смотрите, как круто все это. Вот они, наша посадка растений. А здесь уже сидят грибочки. Ну, не красота ли, ребят? Эта зона, как я говорил, несмотря на то, что не укладывается рулонный газон, тоже поливается. Здесь установлена система автоматического полива. Автоматический полив Hunter мы устанавливаем. Ну, при необходимости, кому надо, мы установим Рейн и все, что остальное. Ну, мы в основном пользуемся системой полива Hunter. Залиты бетонные дорожки и выложено уже мощение с затиркой швов. Это то, что касаемо тыльной зоны. Естественно, нельзя не обратить внимание установленный нами забор, который отделяет непосредственно, как положено, участок от лесной зоны. Забор сделан из доски сосны. Вот в таком вот интересном варианте. С одной стороны брошюровали эту доску, и получился вот такой вот красивый узор. Наносили масло, 2 слоя. Здесь калитка. Даже не видно ее, да, если кто не знает. И достаточно все красиво выглядит. Это вот у нас лесная зона. Произвели также в лесной зоне посадку вот этих вот елочек. Сербская, ель голубая, колючая. Ну а здесь ребята сейчас приступили к укладке рулонного газона. Как я и говорил, на территории участка уже на всей заложена коммуникация, проложена дренажная система здесь так лежит, ливневая система так лежит, система водоснабжения, которая подходит к емкости на автоматический полив, сюда идет, и разводка непосредственно самого автоматического полива уже по участку. Вот они, прос 0,4 вместе с МП ротаторами установлены. Сейчас здесь будет уже укладываться рулонный газон. Там вот уже заложили его. Произвели посадку растений.
С этой стороны у нас высажен можжевельник Blue Arrow. Можжевельник растет высотой до 6 метров. Достаточно очень пышный, плотный, красивый можжевельник. Требует минимального ухода. Естественно, надо его удобрять. Желательно его почаще омывать водой. Они любят, когда их купают. Ну и сейчас вниз, сюда вот в эту зону, мы уложим кору лиственницы. Когда производилась высадка, мы это сделать не успели. Сейчас все это дело будет подсыпано после того, как ребята уже уложат газон. Кора лиственницы у нас осталась еще как раз вот здесь вот в мешках. Вот. И она будет уложена уже непосредственно в зону конников. Высажена сакура, очень красивая сакура. Будет по весне очень красиво цвести. Вот. Также сделана высадка вот такой вот декоративной яблони. И там вот вы можете наблюдать иву. Ну, пока она лист сбросила при пересадке, ничего страшного. Эта ива, она пойдет еще. Сейчас вырежется вокруг них приствольные круги. И тоже положим кору лиственницы. Сделаны нами вот такие вот цветники. Пока здесь минимум цветов каких-то, потому что до посадка цветов будет чуть позже. Но сами цветники уже ограничены бордюром кантри. И вовнутрь также заложили кору лиственницы. Кора нужна для того, чтобы, во-первых, смягчать почву, удобрять ее. Естественные минеральные вещества почва получает. Ну и она становится более рыхлой и качественной для растений. Здесь сидит осота вот такая. Очень красиво смотрится рядом с бассейном. Ну, чтобы вы понимали, если кто смотрел ранее нас, мы устанавливали здесь сам непосредственно этот бассейн. Копали котлован на 1,80 м вниз. И шла вода, были определенные трудности с ее откачкой. Мы делали дополнительный дренаж, колодец, опалубки здесь ставили. Было куча обвалов. Да, мы с этим справлялись. Ну, все-таки, как видите, мы все это дело сделали. Бассейн установили и наполнили его водой. И вокруг бассейна сделали уже вот такой вот настил из лиственницы. Лиственница с поверхностью вельвет. Также перед тем, как нанести на нее масло, мы ее брошюровали, зачищали. И дальше уже наносили 2 слоя масла. Сейчас вот так вот все это дело выглядит. Мощение, кто помнит, как делалось, вот так сейчас выглядит. Мощение цветное. Сейчас, да, освещение не то, конечно, но оно цветное. Красивое мощение. И тыльная сторона участка уже вот здесь вот между соседним и нашим участком, на котором производили работу, высажены туи смарагд. Туи смарагд сами по себе очень великолепные. Вырастают они также размером до 6 метров в высоту. И в дальнейшем здесь будет такая очень красивая живая изгородь из этих туи смарагд. Они, когда будут расти, расширятся еще и будут уже полностью закрывать вот эти проемы. И расстояние, вот этот вот промежуток места от забора, от камеры соседа на территорию нашего участка, уже просматриваться все это дело не будет. Будет полностью красивый сплошной забор. Также высадили кизильники блестящие. В дальнейшем они постригутся и будет такая пирамидка очень красивая. То есть замечательное такое озеленение произвели. Эта территория также у нас засыпана корой лиственницы. Как я и говорил, будет придавать питательные вещества больше почве. Будет меньше сорняков. Я не говорю, что их не будет. Они все равно будут, но их будет меньше. Но опять же, это зависит от слоя коры лиственницы. Слой здесь достаточно хороший. Чем больше слой коры лиственницы, тем меньше прорастания сорняков. Вот. Ну и, естественно, подведен капельный полив абсолютно на все цветники, кустарники. Вот так вот здесь проходит трубка с капельным поливом. И во время включения системы полива здесь пойдет уже орошение каплей. То есть корневая система будет питаться каплей. Не надо будет бегать с лейкой, шлангом и так далее. Возле хвойников также проложена система капельного полива. И поэтому участок становится такой достаточно очень малоуходный.
касаемо ухода за участком. Это очень важная такая часть. Чем больше участок, тем больше надо ухаживать за растениями и так далее. И стараемся делать, чтобы меньше сил прилагать и больше можно было отдыхать. Поэтому все растения, которые стоят здесь, все малоуходные. Ну и, естественно, сам бассейн, который мы также установили максимально все оборудование, чтобы он сам себя обслуживал. Ну, пока здесь не поставили пылесос, пока здесь щетка. Естественно, грязь внутри бассейна присутствует. Здесь либо тент натягивать надо, чтобы туда ничего не попадало, либо почаще его пылесосить. Ну, с этим, конечно, определенные сложности. А так, для того, чтобы он фильтровался, первое. Второе, для того, чтобы правильно и вовремя поступал хлор, pH минус. Здесь стоит вот такая система хлородозации, фильтрации, которую тоже мы устанавливали. Провод, я не знаю, кто-то здесь накидал, кто-то уже после нас тут работал. Вот, ну, я думаю, это все уберут и здесь почистится все. Ну, давайте про наших баранов. Блок управления с автоматами. Это у нас блок автоматического долива воды в бассейн. Вот этот блок управления противотоком и вот этим вот насосом, который здесь стоит. Значит, блок хлородозации добавляет pH и хлор при необходимости. Вода, когда проходит из бассейна сюда вовнутрь, через вот эту трубку поступает у нас на электроды и выходит обратно в систему. Проходя через электроды, они определяют уровень pH и хлора. При необходимости хлор либо pH включается насосики, и вот из этих канистр они уже добавляются. Ну, здесь блок, естественно, полностью управление всем циклом, который здесь есть. Он по времени включает всю систему и отключает по времени. Также он управляет подогревом. Сейчас он включен бассейна. Вот он, подогрев бассейна, в принципе, идет здесь. Подогрев работает здесь от магистрали с теплой водой. Идет поступление теплой воды из бани от отопителя. Она сюда идет. Здесь догревается до нужной температуры в этом блоке. Проходит через бассейн и возвращается уже обратно в баню. То есть вот такой вот контур обогрева водой здесь. Единственное, что в бассейн надо самостоятельно раз в неделю добавлять альгицид. Он избавляет бассейн от сине-зеленых водорослей. И тогда, как я и говорил, вся система будет работать идеально. Будет чистый бассейн. И не надо будет здесь сильно запариваться. Самое главное, все вовремя делать. И это главное правило. Если что-то вовремя не успели сделать, ну, тут уже начинаются проблемки. Начинает зеленеть стенка. Надо потом все дело отмывать, очищать. Ну, это, конечно, геморройчик своеобразный. Вот. Так, ребята пока занимаются укладкой газона. Давайте посмотрим на газон, который к нам приехал. Как он выглядит. Сейчас отгружаемся и возим ребята, которые укладывают. Газон вот такой вот крутой. Достаточно очень хороший, качественный газон. С утра я делал съемку. Ну, он даже сейчас, если посмотреть, вот он. Он еще такой свежий-свежий, еще сыроватая земля, потому что его только сегодня срезали, этот газон, с поля. Он мокренький еще, с водичкой. Влажный такой. Очень достаточно пышный, плотный, широкий лист, густой зеленый. Толщина вот такая у него, где-то примерно 3 сантиметра. И этот газон мы сейчас укладываем. Также сегодня, пока не приехал газон, мы произвели обслуживание участка, покос газона своей газонокосилкой. Сейчас видите, вот так вот выглядит газон. И до этого мы проводили обслуживание здесь, обработку хвойников от вредителей, от болезней, прополку делали и обработку газона от сорняков. Сейчас на газоне сорняков совсем не осталось, и он чистенький, красивенький, аккуратненький и очень такой удобный, как сказать, я не знаю, даже мягкий. Вот, можно посмотреть сейчас. Сорняков вообще не увидите. Первое время, когда мы в начале года сюда приехали, было очень много сорняков. И мы производили вот 2 обработки. И вот сейчас прошел месяц после последней обработки.
можно посмотреть. Он чистенький, достаточно хорошенький. Обслуживание пока проводим вот здесь вот работы на участке. Мы делаем бесплатно. Но как только мы отсюда уедем, сразу же обслуживание станет платным. На платной основе. Так что это определенный бонус от нашей компании, кто продолжает работы. Эти цветы и кустарники были высажены в прошлом году. Ну и сейчас, в принципе, все прижилось, растет и цветет. Итак, продолжаем наши работы. Ребята производят укладку. Ну и скоро будем включать систему автоматического полива для того, чтобы уже произвести полив уложенного нами рулонного газона. Это крайне необходимо. И начнем уже его прикатывать катком. Итак, оставайтесь с нами, а мы продолжаем работы. Сейчас, чтобы закрыть место вместе с противотоком, который там торчит такая балда, решили уложить природный камень. Сейчас ребята смотрят, как его лучше уложить. Крутят, вертят, по несколько раз его кладут, смотрят, опять снимают. Камни нелегкие достаточно такие. Надо все это дело очень красиво положить, чтобы все это дело смотрелось со стороны, ну а также, чтобы это было очень функционально. Ну все, пока ставим их. Может быть, что-нибудь придумают. Будем принимать сейчас активное участие. Вот такой результат получился с камнями. Немножко присыпали такие вещи, которые некрасиво выглядели. Положили рулонный газон и включили уже систему автоматического полива для того, чтобы смочить тот газон, который мы уложили. Начинаем уже потихоньку подкатывать его. Вот так вот работает система автоматического полива. Видите, да, ребят? Все работает. Форсуночки поливают газончик. Сейчас мы подаем поближе, посмотрим. Вот так вот все это дело поливается, весь газон. Так вот красиво выглядит система автоматического полива газона. И не надо уже бегать с лейкой. Все просто замечательно. Орошается целиком. Работает так сектор за сектором. И на определенное количество времени, которое мы уже выставляем по расчету полива той или иной части газона. Выставляет сейчас Абдул сектора для того, чтобы брызги не летели в ненужные стороны, не забрызгивали вот так вот на стены, чтобы особо не летело туда на сторону бассейна, в сторону настила. Сейчас как раз будем проводить вот эти регулировки, пока включили их для пролива. Все это дело настройка сейчас происходит. Ну а в целом вот так вот стал выглядеть участок уже после того, как уложили газон, и он приобрел совсем другой внешний вид. Как вам? Пишите комментарии, делитесь мнениями, мне это очень интересно. Ребята прокладывают кору лиственницы. Ребят, сюда еще чуть-чуть лиственницы надо между камней кинуть. С корой лиственницы тоже. Смотрите, как симпатично все это дело выглядит. Сейчас они прокладывают. Когда была земля, не так все супер было, а сейчас вообще просто волшебно. Вот так вот ребята укладывают ее. Короче, вот такие вот работы на сегодняшний день. Погнали катать каточком. После того, как мы все это дело промочили хорошо. Ну и ребята присыпали кору лиственницы уже кустарники. Вот так вот красиво все выглядит. Все, ребята, заказывайте работы, подписывайтесь. Компания Oasis Group. Я ее директор Сергей. Всем до новых встреч. Пока.